Подпишись и лайк поставь, и будешь ультракрут. Батя отвечает в натуре. Всем здорово, народ, с вами дядька Джеймс. Прикупила, значит, здесь себе клавиатурочку, игровую, значит, на переключателях от Temu Blue, прямиком из Японии. Сейчас я запиздячу анбоксинг и расскажу немножко об особенностях данного девайсика. Ну, значит, начнем с того, что клавиатурка построена на переключателях от Temu Blue. Это такие переключатели копия немецких Cherry MX. Сила нажатия где-то грамм 50-70, я точно не помню, пробивать не буду, поверим на слово. Имеет, значит, полный антигостинг. Можно нажимать одновременно все 105 клавиш и ни хера не будет. Они будут работать все. Также имеет 6 режимов подсветки, 5 уровней яркости и 7 режимов переключения. Японцы нам заявляют, что ресурс нажатий до 10 миллионов. То есть задрачивать ты, мой юный друг, сможешь дохуя. Присутствуют также мультимедийные клавиши и позолоченный USB коннектор специально для вас, мои юные дрочеры. Также в комплекте присутствует гайд для особо одаренных. И гарантийный талончик. Пошла эта клавиатурка, значит, на замену моей старенькой Logitech G105, которую я покупал в 2012 году, когда вернулся из армейки. Ох, пердолил я на ней, пердолил. Замесы и баталии были епическая сила, Коля. Ну хватит пиздежа, теперь затестим клавиатурочку в гамесах. Пошла жара, значит, запустила Borderlands, нужно было перейти в оконный режим, потому что полноэкранный режим и движок Unreal Engine не дружат ни хера с программкой Action. С ебаный скрипучий стул, блять. Блять, непривычно, блять, нихуя после ебаной. После мембранки, блять, нихуя непривычно. О, заебись, левел, блять, а распрыгиваться на механическом пробеле это вообще лютая хуета. Ну, короче, блять, надо придрачиваться. Ну, так, в принципе, неплохо, я скажу, неплохо. Так, давай пойдем, знаешь чего, нахуй, с дробовика, блять. Куплинов плей, ебаный в рот, нахуй. Сейчас батя с автоматив запиздячил. Бля, удалил я, блядь, дул. Сука, там на распрыжку пробел затестировать было бы неплохо. Ну, надо установить было. Да и Ведьмачка 3-го тоже заинсталить было бы неплохо. Так. Это вам, блядь, не в CSGO, нахуй, блядь, с малолетними уёбками пиздячить, нахуй. Тут замесы, блядь. Хочет, дружище, в инвизе от меня спрятаться, но ничего у тебя не выйдет. Нормально. Короче говоря, гамать можно, но нужно придрачиваться к этой клавиатурке. К механике нужно придрачиваться. Вообще я любитель высокой мембраны. Но и этот девайсик тоже очень и очень нихуевенький. Но вот и подобзорил отец данный девайсик.
Пора прощаться, ребятки. Жмякайте палец вверх и спрашивайте насчет выбора данных девайсиков, насчет механики, как она работает, что лучше взять, какие переключатели лучше. Всем отвечу, ребятки, всем дам отличный совет по выбору клавиатуры для того, чтобы печатать и для того, чтобы играть в игрушечки для дебилов. Гасики. Ну и так, чисто для справочки, тут один хохол, ебать, ебучий, знаю, его с Дэнди зовут, ебать, сам пиздячит на таком девайсике, ебать, я узнал, я сам охуел, ебать, но это так, для справочки, ебать, ну все, давайте, GG, гасики. Раньше здесь был мат.